Пышка гнева за завтраком у него случилась, потому что она дома не ночевала в каюте. Это мы про фильм Титаник. И дело в том, что времена тогда были другие. Тогда Женщины девственницами замуж выходили. Плюс это пуританское ну, воспитание. Почитайте, что такое пуританское воспитание, что такое викторианская эпоха. Это вот викторианская эпоха только 11 лет как закончилась. И Целомудрие была одним, одним из главных добродетелей. То есть это немыслимо, что женщина вышла замуж, будучи не девственницей. тем более, ладно, там есть какое-то рабочее сословия. а это высшая аристократия, фильм о главной героини отец из очень благородного рода, то есть плохой род. Но это было немыслимо в те времена, чтобы женщина, вышла на улицу без сопровождения просто потому что мы могли это было неприлично как голой выйти на улицу сейчас она должна была либо в сопровождении мужчины в крайнем случае своей служанки это в крайнем случае но без мужчины тогда просто не могла женщина одна куда-то пойти поехать такого такого не было в природе а тут она вместо того чтобы сказать ой дорогой извини там я спала не слышала как ты стучала не твое дело, где я ночью была мысль не твое дело, это же твой жених, это твой муж будущий, и уже решили, свадьба будет, то есть, это, ну, тем более на нем же вся ответственность за нее, она же как малый ребенок, и там ну, по фильму 17 лет так что, ну, она тут совсем не права, жених у нее нормальный человек ему просто не повезло с невестой